Очередной урок технадзороведения. Сегодня доска нам не понадобится. Урок по приемке работ. Из инструментов вам понадобится фонарик и правило с уровнем. Перед тем, как начать принимать стены, необходимо понять, под какое финишное покрытие мы их готовим. Существует 4 классификации готовности стен. Q1, Q2, Q3, Q4. Простым языком, Q1 это полное Г, которое практически не готово. Это вот. Ну а Q4 это Линкольн или даже Мерседес.